Ваше высокоблагородие. Дело о потере неизвестно куда дома волосного правления и об изгрызении плана оного мышами. Дело о прелюбодеянии крестьянина Федорова с трехмесячной... Вы это не читаете, Евграф Кузьмич. Опись дел следственного производства. Да, конечно, это ваше высокоблагородие. Свету 25 лет, так это еще до меня. С конца читай. Дело о сомнительном причинении смерти. О чем же это? Смерть, увечья, раны. Этого обстоятельства нет. Что же вы расследуете? Вы хотя бы вместо слушали и приказали пишите рассматривал и постановил. Что-с? Черт знает, что за перья. Чернила, деготь, а не чернила. Удивляюсь я этому земству. Ой, я страдаю. Лиза, ты делаешь меня несчастным. Останься здесь со мной или давай уедем отсюда. Боже мой, какой же ты ребенок. Ты любишь меня, и больше мне ничего не нужно. Ну как же мне жить? Я не могу представить себе этой жизни без содрогания. Я безумно ревнив. Я даже и не подозревал за собой способности на такие чувства. Лиза, уедем. Уедем отсюда. Опять бежишь на пожар. Ведь понимаешь, что я люблю тебя. Люблю смотреть на тебя, как на своего ребенка. Что тут понимать? Ты не любишь. Ты презираешь меня. Считаешь меня заурядным, ничтожным, каких много. Каждый раз, когда ты обращаешь на меня свое милостивое внимание, мне кажется, своим взглядом ты измеряешь мое ничтожество. Зачем ты это говоришь? Если все так, почему бы тебе не убить меня? Если не можешь быть спокойно и счастлив со мной. Где твой пистолет? Стреляй. Избавь себя и меня от мучений. Лет 10-15 назад музыка и пение здесь на реке слышались каждую ночь почти непрерывно. Помню смех, шум, стрельба. И все романы, романы. И кумиром всех 6 усадеб был Василий Гаврилович. Он и сейчас очарователен, но тогда был просто неотразим. Во мне главным образом любили мой титул. Понимаешь, мы тут имеем дело с одним из явлений электричества.
коже каждого человека заложены микроскопические железки, которые содержат в себе токи. И если ты встречаешься с особью, токи которой параллельно твоим, вот тебе и любовь. Ой, какой вздор ты несешь. Не сердись, Данил Романович. Ты ведь знаешь мои чувства к тебе. Люблю больше всех в уезде, уважаю. Ваше сиятельство. Василий Гаврилович. Зинаида Саишна. Александра Матвеевна. Даниил Романович, а ты нисколько не изменился. Ты такой же красавец и силач. И не знаком. Позвольте представить. Борис Алексеевич фон Дидериц, беллетрист. А вот мой давнишний друг Даниил Романович Хлопков. Дворный советник. Теперешний исправник всея нашего уезда. Очень приятно. Вот ваше сиятельство на силу отыскал. А этого молодого человека узнаешь? Ух, какой что? Не мальчик, но муж. Для меня большая честь, Даниил Романович, быть знакомым с вами. Удивительно, как вы меня узнали. Ты думаешь, вымахал выше отца, так тебя уж и не узнать? Его сиятельство в прежние времена со мной тоже строг бывал, за что я ему весьма признателен. Ты, голубчик, учи его. Без общественного положения он был Гришкой и То, останется. что вы называете общественным положением, составляет привилегию капитала и образования. Слыхал, выучился. Вот тебе комиссия. Совсем вы нас забыли, доктор. Скучно вам с нашим братом, а? Черт бы побрал эту подагру. Григорий Васильевич, ты слышал? Борис Алексеевич говорит, что в Сан-Франциско вместо чая пьют джин. Я должен сейчас идти писать. Да. Извините, мне некогда. Французам нужно лущить колбасников. Больше ничего. А вот не у немцев, кроме французов, еще много сучков в глазу. Что ж, по-моему, и немцы, трусы и французы, трусы кукишами. В кармане дело и ограничится. Драться не будут. А по-моему, зачем драться? К чему все эти вооружения, конгрессы, расходы? Я бы что сделал? Собрал бы со всего государства собак, привил бы им пастеровский яд в хорошие дозы и пустил бы в неприятельскую страну. Все враги перебесились бы у меня через месяц. Смешишь. Иваныч. Ну, господа, будемте здоровы. Репетатор. Лаван. Чудо-женщина. Ну, надо сказать, что я начинаю ненавидеть этого литератора. Она ему не пара. Стало быть, вы верите в гипнотизм? Не буду утверждать, что я верю. Но должна сознаться, что в природе есть много таинственного и непонятного. Это вас немцы испортили. Кажется, у мужа дед был немцем. А по-моему, у кого нет настоящей жизни, тот и живет миражами. Но все-таки лучше, чем ничего. А, вот вы где, Елизавета Андреевна. Позвольте вам представить Даниил Романович Хлопков. Я так много хорошего слышала о вас, что сама давно желала с вами познакомиться. А это не так просто, моя дорогая. Даниил Романович работает как никто в уезде. В свете бывает крайне редко. Да и вы с мужем тут без году неделя. Их высокоблагородие, говорят.
сам губернатор. Надворный советник. Даниил Романович, Ах, Сашенька. я хотела спросить, Да, конечно. если кто подслушает, то подумает, что я навязываю словно пушкинская Татьяна. Ах, Саша, напрасно вы правы. Пойми меня, для любви необходимым условием является полная свобода. А ты? Разве ты свободна? Свободно. Но что ты хочешь? Я не в силах делиться с твоим мужем, мысленно рву его на клочки, когда думаю, что он тоже любит тебя. Я не могу запретить любить тебя. Любящий человек не подельщив. Тебя разве не терзает мысль, что у тебя над душой вечно торчит этот человек? Я считаю нужным, обязательным объясниться с ним. И другое нужно сделать как можно скорее. Например, хоть сегодня вечером ты… Объясниться с Борисом? Ну да. Обманываем его. Это нечестно. Прежде всего, Лиза, правда, прочь ложь. И объяснишься с ним. Пора покончить. Ну, пошла. Стой. Эти баранки. Привет вам, дивная Мадонна! Вот очи взоры непреклонны, хочу сказать. Привет и вам, любитель муз и прочих дам! Вот очи черты столь прекрасны, я смел надеяться напрасно. Все ясно. В этот сладкий миг, когда мое блаженство рядом, посмею ли я хотя бы взглядом? Нам о приличии помнить надо, ведь я замужняя жена. Уже ли верна? О, так нежна рука, что, право же, нужна ли строгость в этот теплый вечер? Смелы не в меру ваши речи. Смею ли я молить о встрече, там, где шелковая трава уместнее делает слова, мои же помыслы столь чисты, любовь моя. Достал, зануда! Да провались ты! Зануда! Погляди-ка скорее на твоего пажа. Бежит, словно ошпаренный без оглядки. Воображает, что я с ним за такого сокровища, как ты, стреляться буду. Он меня еще не так запекает. Нет, пожалуйста, только ничего ему не говори. Не бронись с ним. Мальчик ни в чем не виноват. Я брониться не буду, я только так, шутки ради. Вовсе ничего не было. Это тебе все показалось. Да, целовался кто? Целовались. И все. Ах ты, бесстыдница.
Ну, впрочем, что ж, понимаю. Это поцелуи, ах, да вздохи. Только не следовало мальчишку смущать. Мальчик добрый, хороший, светлая голова и достоин лучшей участи. Вы ничего не понимаете? Мальчик влюбился в меня по уши. Я сделала ему подарок. Позволила себя поцеловать. Удивительное дело. Поцелую я также девушку, и на меня черт знает, что посыплется. Злодей, соблазнитель, развратитель. Вам, женщинам, все с рук сходит. Ну, что же вы в дверях стоите? Снимайте ваши пальты, проходите в залу. Снимайте пальты, ваше благородие. Так нельзя. Где же остальные барышни? Не чай пьют. Степан, Ага. поди скажи барышням, что их высокоблагородие пришли. Ага. Что вы скучный такой? Тоска. Тоска. А вы угостите лафитом, тогда и тоска пройдет. Нет, уйди, я шучу, я любить не хочу. А вы в котором часу спать ложитесь? В 6-м. А встаете когда? Когда в 2, когда в 3. И что вставши делаете? Кофе пьем. В 7 часу обедаем. Чем обедаете? Обыкновенно суп или щи, бифштекс. А зачем вы все это спрашиваете? А? Ну, чтобы поговорить. Степан! Поди скажи Вальке, что ейный ухажер пришли. Борис Алексеевич у нас самый главный босс. Он нас хочет в свою книжку записать. Данил Романович, вот так встреча. Ай. Удивлен вообще к вам симпатии. Я не понимаю вашего тона. Степан, скажи пусто. Лафиту нам подадут и лимоняду барышням. Физиономию мою вы видеть не рады? И что, здесь вам самое место? А потрудитесь объяснить. Ваше место среди этих продажных женщин, а не в кругу порядочных людей. А неужели вы вправду думаете, что эти, как вы выразились, продажные, хуже так называемых порядочных? Эй, вы приходите, платите 2 рубля за визит, либо 5 за ночь, но они ничуть не скрывают этого. А назовите мне хоть одну замужную даму, которая бы не отдавалась тайком, либо ради страсти молодому, либо ради денег старику. Они падшие, но они не лгут. Они не притворяются. А? Верочка. Кому какое дело до того, как я живу?
Это постоянно разговоры, ахи, охи. Это постоянно выслеживание, подслушивание. Это сочувствия дружеские. К черту! Прекратите ваше фискальство. Что? Что ты сказал? Довольно. Я дворянин и надворный советник. Искалами я никогда не был. И никому не позволю себя оскорблять. Советую вам в ближайшее время покинуть этот уезд. Или я приму меры для вашего выдворения. Прошу вас обо мне не заботиться. Уеду, когда сочту нужным. Уважайте личность. Извольте, пойдем. Для солнца, а? Так нельзя, вас. Данила! Данила! Маменька, ну что опять? Нам на кухню забрался вор. У Мавры Игнатьевны в прошлом году также забрались. Кто? Он проберется в столовую. Там ложки в шкафу. Я не потерплю в моем доме. И что такое? Такое. Пелагея! Ложки. Не идемте ночью. Спокойно. Пелагея, чтобы сию минуту твоего солдафона в доме не Там было. ложки в шкафу. Вы в уме, барин? Ой, дуру нашли. Господи, день-деньской бегаю. А ночью тоже такие слова. И это тень ты не наводи. Давай. Идем, моя милая. Ай, идем. Давай. Баю. Я у купцов жила, такому сразу не слышала. Идем. Когда я умру, Ага. не смейте. Извольте. Вы? Но как? Наверное, нехорошо, что я вот так сама. Милости прошу. Вы же первый меня. Уважать перестанете. С чего бы это? Если бы я был уверен, я бы сам. А, в конце концов, мы ведь все-таки знакомы. Вы перестали бывать у нас. Раз вы не хотите, вот я сама пришла. Здесь у вас тебя все знают. Ты всех знаешь. Чувствую себя чужой. Вы не чужая. Вы иная. И чудная. Что тут у нас? Все эти наши добрые знакомые, они мелко мыслят, мелко чувствуют. Да не видят дальше собственного носа. Честно говоря, знаете, они глупые. А те, которые поумнее да поздоровее, они истеричны, заедены анализом, рефлексом. Что я в самом деле? Может, бросите уже эту шляпу? Да что это? Я так мечтала с вами поговорить. Идите сюда. Да неинтересно все это. Мы живем здесь, в тесноте, в духоте. Пишем вон ненужные бумаги. Играем в винт. И ведь вам рассказать-то нечего. Вы, мужчины, многого не понимаете. Вы, мужчины, делом заняты. Для вас ведь любовь на третьем плане. Для нас это жизнь. Я вот, знаете,
большим счастьем бы всю ночь перебирала бы с вами вот эти бумаги. Или прошла бы верст 100 пешком. Я люблю тебя. Это значит, что я мечтаю, как я излечу тебя от тоски. Как пойду с тобой на край света. Вы не такая, как все. Вы высокие и чистые, вам видна правда. Только вы одна можете понять меня. Уже поздно, мне пора. Спокойной ночи. Я не хочу спокойной ночи. Я прокляну эту ночь, если она будет спокойной. Это, по-видимому, символ, но, простите, я его не понимаю. Я слишком проста, чтобы понимать вас. Что это? Чайка? Откуда? Это Григорий Васильевич. Убил. Красивая птица. На этой реке жили лебеди, гуси, утки. И, как говорят старики, птицы всякая была сила, видимо-невидимо. Носился над тучей. Но даже упоминаний чаек мне встречать не приходилось. Что это вы пишете? Так записываю. Сюжет мелькнул. Анталибан, тащи самовар и стулья. Тащи, тащи, и форель не забудь. Даниил Романович, ну посмотрите, какая красота. Как тихо. Да, в самом деле. Борис, опишите нам этот вид. Зачем? Впечатление лучше всякого описания. Ромео и Джульетта. А, например, украинская ночь Пушкина. Просто природа должна прийти и поклониться в ножки. Что такое Ромео и Джульетта в сущности? Красивая поэтическая любовь – это розы, под которыми хотят спрятать гниль. А Ромео – такое же животное, как и все. О чем с вами не заговоришь, вы все сводите. Господа, прошу, пожалуйста, принесите хворосту для костра. Прошу. Не говори, что молодость сгубила. Он так вами увлечен, что забыл о своей подагре. Признайте, Василий Гаврилович. Увы, я уже не молод, не могу рассчитывать на взаимность. Вы так прекрасно сохранились, что я уверена, что вы нравитесь женщинам. В прежние времена, дорогая, в прежние времена. Елизавета Андреевна. Елизавета Андреевна, не ходите туда. Бог весть, как он держится. Шутница. Ну, наконец буду удить рыбу. А у меня нет большего наслаждения, как сидеть на берегу и смотреть на поплавок. Брошусь в омут, господа! Будете руками разводить! Елизавета Андреевна, где же вы, голубушка, ну идите к нам. Данила Романович, заберите меня отсюда, а то я одна боюсь. А князь сюда не ходит. Это говорит только об одном, что его сиятельство умнее нас с вами. Хорошо, что вы приехали. Я так соскучилась, что если бы вы не приехали, то я бы умерла. Мне кажется, вы что-то хотите мне сказать. Хотите? Хочу, вы правы. Я люблю вас. Но мы не должны продолжать.
Нельзя, не любите меня больше и не показывайте никому, что вы меня любите. Я прошу вас. Но, Лиза, Пожалуйста. Вам не нужно знать подробности. Не подходите ко мне. Вас могут увидеть. Позвольте мне объясниться с вами. Я не мальчишка, с которым можно поступать как угодно. Я мог бы объяснить эту вашу перемену кокетством, но я вижу, что вы просто не умеете общаться с порядочными людьми. Вы хотели поиграть со мной, как с этим Борчуком, но я требую, чтобы вы обращались со мной, как с порядочным человеком. Я собой играть не позволю. Скажите, какой тон? Знаете, этот тон вовсе вам не к лицу. Если вы хотите, чтобы вас любили женщины, никогда не сердитесь и не солидничайте при них. Есть женщины, которые любят за деньги, они продажные. Умоляю. Сударыня, если вы не дадите мне свидание, я устрою скандал сегодня же. Говорите, где мы завтра увидимся. Мы не увидимся завтра. Пустите меня. Ах, мой супруг! Наверняка такого ты еще не слышал! Как три влюбленных дурака поспорили, чья глупость выше! Вот здесь хорошо. Который мямлить не привык, который не боится страх. Дурак! Надеется задать добиться всех от женщин благ! Ах да! Слов морочных ваших слов. Для вас слова не значат много. Они и сами таких слов нагородят, но будь здоров. Извините. Как страшно жить с такой женой. Видишь сам. А будь со мной. Да, моя любимая. О, Орликин! О, Коломбина. Нет ли возможности узнать, когда его высокоблагородие прибудут? Никак нет. Ждем-с. Будет страдать, проклинать. А чем мы виноваты, что любим друг друга? Браво, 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 браво. Прекрасно, чудно. Это так все хорошо, что я готов 100 рублей дать, чтобы еще раз поглядеть. Браво. Григорий Васильевич. Ну, здравствуйте, молодой человек. Вы один или с батюшкой? Один, ваше высокоблагородие. Батюшка кланяться велел. Дело у меня к вам, можно сказать, особенное. Ну, так слушаю. Я хотел бы определенно знать, дозволяет ли закон передачу жены другому лицу. Как вы сказали? Передачу жены? Это вы у Герцена вычитали? Ну, я, может, выразился не точно. Но вот если договор есть. Взгляните.
Я люблю эту женщину. Люблю больше всего на свете. Вы это заметили, и А она? она любит меня. Дайте мне ее. Уходите, ради бога. Борис Алексеевич, я понимаю вас, но я дам вам другого счастья. Счастье, которого вы еще не испытали. Что вы хотите? Я богатый человек, я сын князя. Хотите 50 тысяч? Борис Алексеевич, умоляю, это не подкуп, не купля. Я лишь хочу жертвой с своей стороны хоть несколько загладить вашу неизмеримую потерю. Хотите 100 тысяч? Я готов. Борис Алексеевич получил от Грохольского Григория Васильевича 150 тысяч рублей и передал в вечное его владение законную супругу его Лизавету фон Дидерец, обязуясь впредь им никакого беспокойства не оказывать и никаких претензий не иметь. В противном случае должен я ответствовать по законам гражданским и уголовным. Нотариус получает в год 5000 рублей. Мировой судья 2400. Учитель живет на 23 рубля в месяц. Так что же вы хотите? Так что, законом с ним поступить? Вот вам мой ответ. Бумагу эту я у вас заберу. А по законам и покупатель, и продавец живого человека к суду может быть притянут. Вам же и достанется. Но как же? Вы, молодой человек, на каникулы изволили сюда приехать? Нет, я курс 3 года назад кончил. Постоянно здесь живу. И чем же изволите заниматься? Едите, спите, гуляете. Все зло в жизни от скуки, от душевной пустоты. Она неизбежна, если позволяешь жить на чужой счет. 150 тысяч, говоришь? Да у него помяни, таких денег нет. Он, верно, считает, что я при смерти уже. Выписывай векселя. Моя доверенность, мальчишка. Только и ждет моей смерти. Выписка необоснованного векселя может грозить уголовной ответственностью. Садить бы паршивца в долговую яму. Пенявый потом ее поручит. Заделай, голубчик. Перекупить векселя через третье лицо. Он не предъявил их ко взысканию. Откуда у меня столько? Доходов с имения, сам знаешь. Управлять некому. Живем и ладно. Он Дидрис недавно в городе. Не думаю, что ему это понравится. Голубчик, ты ставишь меня в ужасно щекотливое положение. Бог весь, как все это обернется. Да, вроде он гость мой. Но у этих нынешних, сударь мой, ни идей, ни идеал, а нравственность. Нравственность какова? Нынче 12-летняя девчонка уже норовит иметь себе любовника. Матери продают своих дочерей, а у мужей-то просто спрашивают, какой цене продаются их жены. Можно даже поторговаться дома. Все подслушиваешь, старый черт. Чтоб не провалиться, барин. Работа такая. Ну, ты это, смотри тут. Вот вы у меня какая. Вот вы какая. Какая чудная, роскошная. Сегодня я осчастливил вас. Завтра вы осчастливите меня. Где черт не справится, там бабу пошлет.
Завтра же расчет. Не-не-не, ни за какие деньги. Хватит с меня, дурака. Провалиться мне, ежели останусь. Вы мое счастье. Жизнь моя. Моя молодость. Я понимаю, шансы мои на взаимность равны нулю, но мне ничего от вас не нужно. Позвольте только слышать ваш голос, смотреть на вас. И это уже будет величайшим для меня счастьем. Какая чудесная, какая роскошная. А эти волосы. Что ты хочешь от меня? Один поцелуй. Это мучительно. Наказание мое еще тоже благородный. Не знаю, чему вас там в университетах учили. Что ты о себе думаешь? Пролетарий. Кто тебе дал право выписывать векселя под мою доверенность? Я жду, что ты скажешь. Я жду, хотя понимаю, таким поступком марающим честь, мое доброе имя, нет оправданий. Ошибаетесь, у меня есть оправдание. Я люблю эту женщину и не мыслю своей дальнейшей жизни без нее. Ты немедленно разорвешь с ней всяческие отношения. И не подойдешь к этой женщине ни на шаг. Я никогда не откажусь от нее. Предупреждаю, если ты и дальше последуешь своим низменным наклонностям, я лишу тебя наследства, клянусь истинным Богом. Вопрос о наследстве для меня не представляется важным. Я заранее отказываюсь от всего. Ты забываешься. Не смей так со мной разговаривать! Наглец! Не смей! Ну, пошла. Для меня она даже изменила. Ну, временно, конечно. Своему постоянному обожателю, богачу-рыбнику из охотного ряда. И от нее несло рыбой. Нет. Один супрет. Чистейший супрет. Здравствуйте, ваше высокоблагородие. Опять в моем кабинете кабак завели. 1000 раз просил всех и каждого не делать этого. Вон бумагу водкой облили. Крошки, огурцы, ведь противно. Виноват, Данил Романович. Виноват. Тут вот с вашим благородием. Что нужно? От князя Грохольского письмо на ваше благородие. Ну вот. Занемогли они. Ступай, скажи, чтобы не распрягали. Слушаюсь. И доктора сыщи. Хорошо, Данил Романович. Я, надо сказать, увлекся серьезно. Женщина она редкая, недюжинная, не говоря уже о наружности. Сколько чувств, изящества, свежести. Она нечто из другого мира. Любите вы ноль возвести в квадратную степень? Но вчера она меня рассердила страшно. И грозила утопиться. Шла из дома, и, как видите, до сих пор ее нет. Ну, как-то это все скверно. А что ее муж? Муж? Несчастный человек. И вообразить себе трудно. После того,
что мне стало известно, наши хорошие отношения продолжаться не могут. Ну, я понимаю. Я уеду, когда решу некоторые вопросы. Согласитесь, в моем желании знать о дальнейшей судьбе горячо любимой женщины нет ничего такого. Такого, что могло бы показаться вам вмешательством. Вы намерены и дальше жить с вашей женой? Любовь налагает известные обязательства, и вы, как порядочный человек, должны это понимать. Вы лишаете меня женщины, которую я люблю больше жизни. Нет, конечно, было бы подло с моей стороны оставить вас неудовлетворенным. И на чем же вы порешили? Я заплатил ему по векселям в изрядной прогрессии. Он уехал, оставив мне мое сокровище. Вы позволили этой шельме обвести вас вокруг пальца? Вы заплатили ему? Ты знаешь, я ему верю. Все вообще считают его человеком порядочным. Знаменитый писатель, любимец публики. О нем пишут во всех газетах. Его переводят на иностранные языки. Постой-ка. И думаешь, что он меня облапушу? И она? Неужели же я не заслужил хотя бы благодарности и любви, ну хотя бы уважения? Укажи, где и пошел прочь. Господа почивать изволили. Нечто не люди. Ваше высокоблагородие, барышня занята. Извольте в зале подождать. Дело касается вашей законной супруги. Данил Романович, согласитесь, все это как-то странно. Вдруг ни с того, ни с сего вы врываетесь. Если двор хоть немного облегчит вас, то извольте, я готов. Только подождите, снаружи мне надо одеться. Ваше благородие, тут есть и почище. Девка вся на винтах. Вот сам бы ел, да деньги надобны. Но вас она, вас дожидалась. Ваше сиятельство. Молоденькая, пухлявенькая, шустренькая, красота. Вы такой красоты и в Петербурге не изволите видеть. Шел прочь. Браво, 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 браво. Я к вашим услугам. Прекратите ваш балаган. Объясните, наконец, что, собственно, произошло? Пропала Лизавета Андреевна. Вчера утром ушла на реку и не вернулась. С ней уже бывало нечто подобное. Она раз вообразила себя великой актрисой и ушла от меня. Я искал ее 2 месяца, и на одни телеграммы я истратил 1000 рублей. Лизавета Андреевна? Актриса? Я вас не понимаю. Тут понимать нечего. Нынче все хотят в Комиссаржевские.
Удивлены? Мне, конечно, не следовало говорить вам этого, но вы тут как? Лицо заинтересованное, мне перед вами ничего скрытничать. Слушайте, я говорю с вами откровенно, на блюде. Игра не стоит свеч. Ведь она ваша жена. То ничего. На блюде, дорогой. Любви-то ведь никакой, одна только шалость, скука. Хотите шалить? Верочка идет. Вы странный человек. Вы ненормальный человек. Не смею предсказывать, но вы дурно кончите. Будьте здоровехеньки вас. Лиза, Лиза, что ты наделала? Ваше высокоблагородие, горе-то какое-то. Чистое наказание. Народ беспокоится. Это все? Так точно. Отгони мужиков. Ага. Пусть в реке ищут. Я извиняюсь, ваше высокоблагородие. А чего искать-то? Барыню. Барыню искать. Григорий Васильевич! Григорий Васильевич! Пошли отсюда. Извольте. Гамлет жалел когда-то, что Господь земли и неба запретил грех самоубийства. Я же теперь жалею, что судьба сделала меня врачом. Глубоко сожалею. Боюсь, как бы мне не пришлось в свою очередь пожалеть, что я уездный исправник. Тебе не обязательно самому заниматься этим. А почему ты решил, что я должен отказаться? Ты можешь заболеть, подать в отставку. Это будет нисколько не бесчестно, потому что есть кому заменить тебя. Врач же поставлен совершенно иные условия. Я так думаю. Если в неделю не всплывает, только к весне жди. Свои проси меня, грешного. Летом-то за 3 дня бы всплыла. Сейчас поди сыщи ее. Пустите меня! Уйди, людей! Что я делаю? Уйдите отсюда, оставьте меня одного! Я видел вас, Лиза, я видел, как она целовала вас. Как будто бы не здесь, на Земле, а на какой-то другой планете. Ну да, я понимаю, что насильно меня не дальше. Что вы делаете? Прекратите, нас же могут увидеть. Пусть видят. Прекратите, я прошу вас. Боже мой, но счастливых соперников я не потерплю. Нет, я клянусь вам всем святым, я убью соперника. Так знаете, я нет больше. Я убил Лизу. Я! Что ты сказал? Что ты сказал? Да я убил Лизу. Да нет, Романович. Но ты в меня с 2 раз попасть не смог. Слизняк. Думаешь, я тебе поверю?
морочите вы меня. Теперь понятно все. Понятно, и не знаю, к чему вся эта дипломатия. Ведь убил. Убил ведь? Нет, Василий Гаврилович, это маловероятно. Несчастно. Я предупреждал его. Ужасный день. Божий промысел сподобил. Покойно, мать, не дожить до этого дня. Вот ты уже и плакать. Все умрем. Не одна она смертная. Все на том свете будем. Даниил Романович, Богом молю, найди ее. Найди, живую или мертвую. Я бы только взглянуть еще разок. А только бы дотронуться. Я вот волос найду, и тот храню. Найди ее. Вам бы, барин, перцовки выпить, чем плакать при людях. Взял бы, помянул, перекрестился. Иди, иди. Сею доли, как выпьешь оно, и лучше. Здравствуйте, Григорий Васильевич. Принеси к нам чайку, любезный. Будете допрашивать. Вы позволите? Извольте, здесь вы хозяин. А что это вы пишете? Люди, львы, орлы, куропатки, рогатые олени, гуси, пауки, молчаливые рыбы, обитавшие в воде, морские звезды и те, которых нельзя было увидеть глазом, словом, все жизни, совершив печальный круг, угасли. Наверное, я ничего не понимаю или сошел с ума, но мне кажется, что вы талантливый молодой человек, вам необходимо продолжать. Как вы говорите, продолжать. Спасибо, любезный, мы сами. Да, именно, продолжать. Хотите, дам сюжет для повести? Она должна называться так. Человек, который хотел. L'homme qui a voulu. В молодости когда-то хотел я сделаться литератором и не сделался. Хотел красиво говорить и говорил отвратительно. Хотел жениться. И не женился. Хотел стать надворным советником. И стал. Ну, это произошло само собой. Я работаю больше всех в уезде, вам известно. Судьба бьет меня, не переставая. Порой страдаю я невыносимо, но у меня нет огонька вдали. Я для себя уже ничего не жду. Не люблю людей. И уже, наверное, и не полюблю. Мне кажется, что если бы Лизавета Андреевна тогда захотела, то могла бы. То с вами. Больше вы от меня не услышите ни одного слова. Но мне казалось, что вы единственный человек, с кем я могу поговорить об этом. Говорю вам, оставьте. Василий Гаврилович, можно к вам? Заходи, друг любезный. Присаживайся. Противная эта водка. Вы вроде так раньше не пили, Василий Гаврилович. Да? А теперь пью. Пантелей, небось, уж жаловался? Стыд какой. Тайком от лакея пью. А чё же тайком? Ты его характер знаешь. Попробуй я при нем. Расплачется за барин. Ужасно тяжело. Одному Богу известно, как тяжело мне на сердце. Вот именно что с горя пью. Я тебя всегда любил и уважал, Даниил Романович. Но откровенно тебе скажу.
Повеситься, брат. От чего же это? Глупость моя. Не одни только дети бывают глупые. Бывают дураками и в 60. Придем домой, поищи в библиотеке Батюшкова. Помните, он был у нас. Ну от чего мне так больно дышать? Ты устал. Тебе не нужно было идти со мной. А вот доктор советует больше гулять. Когда я постарел, я стал себе противен. Вероятно, и вам всем противно на меня смотреть. Ты говоришь о своей старости таким тоном, как будто все мы виноваты, что ты стар. Тебе же первый я и противен. Конечно, ты молода, красива, здорова. Жить хочешь. А я старик почти труп. Что ж, разве я не понимаю, что глупо, что я до сих пор жив? Но ничего, скоро я вас освобожу. Немного мне осталось тянуть. Я изнемогаю. Замолчи, ради Бога. Странное дело, даже голос мой противен. Ну, допустим, я противен. Я эгоист, я изверг. Но неужели даже в старости не имею некоторого права на эгоизм? Неужели же я спрашиваю, не имею права на покойную старость, на понимание к себе людей? Я сию же секунду уеду из этого ада. Это невыносимо. Стреляй. Убей. Я все равно здесь не останусь. Он же абсолютно новый. А саквояж? Вы ни разу не упомянули про саквояж. Полноте, Василий Гаврилович. Кого вы хотите одурачить? Знал бы, не впускал его, черта. Умный вы мой человек. Подумайте, нет ничего легче, как понять меня. Вы еще мало жили, мало страдали. И вправе посмеяться надо мной. Говорите, пожалуйста, без предисловий. Что, собственно, вам нужно от меня? Чего вы добиваетесь? Арестуйте меня, Бога ради. А Гришку, моего дурачка, отпусти. Грешен я. Хотел пожить на старости лет, такой помирать не страшно. Все уже было. Грех жаловаться. Отдай меня под суд. Как вы хватили под суд. Неужели такое вопиющее по бездоказательности дело сможет пройти судебную палату непрекращенным? Но я готов повторить свое признание. Неужели этого недостаточно? Я юрист, Василий Гаврилович. И как юрист я требую, чтобы вы изменили ваше поведение. Лизавета Андреевна убита, в этом у меня никаких сомнений нет. А вы, вашими сентиментальными признаниями, ведете следствие по ложному пути. Я дворянин. Даже суд не вправе усомниться в честности моих слов. Да перестаньте, ваше сиятельство. Прошли те времена, когда слово дворянина было сильнее закона. Что вы себе позволяете, жалкий фискал? Чтоб ноги вашей в моем доме больше не было. Сию же минуту. Вон, сию же минуту! Телемон. Что представляешься, не спишь ведь? Сведи меня в комнату, где барыня жила. Да что это, парень? Батюшки, меня, родной, что с тобой?
Умаился, потерпеть не мог. Иди прочь, барин, он мой не дам. Пошел! Господи, прости нас, грешных. Душа у праведного белая, гладкая, как мел, у грешного, как пемза. Душа у праведного светлая лифа, у грешного смола газовая, полезного надо, о которой человек не трудится и не скорбит, тому не будет царства небесного. Горе, горе сытым, горе сильным, горе богатым, горе взаимодавцам, не видать им царствия небесного. Да, без траву, лжа железа, а лжа душу. Что вы здесь делаете? А как вы думаете? Ну-ка, положите ружье на землю. Если я бы хотел убить вас, я бы это сделал минуту назад. Я должен арестовать вас по подозрению в убийстве вашей жены. Может быть. Ну, позвольте спросить, а что помешало вам задержать меня раньше? Я привык называть вещи настоящими их именами. Вам нужна была эта смерть для новых подвигов, пусть так. Но скажите, неужели нельзя было просто расстаться с ней? Если бы вы позволили ей оставить вас, тогда, возможно, она не оказалась бы здесь. Смерть. А вы не замечаете, что только вы один так уверены в ее смерти? Я признаюсь, бывали такие моменты, когда я почти желал этого. Но потом не было женщины более нежной, любящей, более покорной, чем она. Вот ты какой. Наконец-то я вижу, что ты за человек. Подлый, низкий. Помнишь, как ты пришел, мне сказал, что ты меня любишь. Я тебе поверила. Я оставила отца, оставила мать, Я оставила свою веру, я все тебе отдала. Я поверила тебе. Я верила каждому твоему слову. Ты лгал про доброту, ты лгал. Лиза, я не лгал. Я ошибался, но я никогда тебя не обманывал. Но ведь когда ты услышал, что он говорит про деньги, ведь начал действовать по другому плану. Я же знаю. Я же вижу. Я теперь все знаю. Ради Бога, я не ручаюсь за себя. Ты лгал. Молчи. Ты мне лгал. Ты лгал. Молчать. Ты мне... Молчи. Ну ладно. Ну все. Тихо. Тихо.
Только чтобы в другой раз. Никогда. Не уйдешь от меня. Не уйдешь. Пожалуйста, не уходи. Пожалуйста, я прошу. Мой. Я сойду с ума. Я не смогу без тебя. Самый талантливый, самый прекрасный писатель нынешнего времени. Тебя невозможно читать без восторга. Смотри в эти глаза. Неужели ты видишь в них ложь? Я говорю только правду. Я не смогу без тебя. Ты же не покинешь меня. Давай уедем в Америку. Давай уедем в Америку. Мне лень дойти до порога, а ты в Америку. Уедем. Я говорю с вами, а сам будто сплю и вижу ее во сне. Врешь. Я убью тебя. Добился своего, тварь. А вы забыли поменять обойму? А стоило это сделать сразу. Это ведь вы убили ее. А? Вы. А подозревать, конечно, можно каждого. И так смерти хочется, а тут еще вы. Это вы, ну, и разлюбила. Простите, и не могли того, что вы любите ее. А не того, что она вас не любит. Боли вы простить не могли. Унижения своего. Дайте я посмотрю на вас. Вот так. Да. Это хорошо, что я уезжаю. Это судьба. Провожайте меня, я сама дойду. И куда вы теперь? В город! Убей! Я не останусь! А я ждал ее. Ждал. Вот мы и условились на прогулку, что она уйдет. На прогулку. Я ждал ее. Там за лесом дорога. Я ждал и услышал выстрел. Объясните мне, куда делось тело? Тело. Чье тело? Тело вашей жены. Вы так и не нашли. Моей жены. Но у меня нет жены. Да идите вы к черту, сумасшедший. Здравствуйте, мой друг. Вы не спите. Можете идти шпионить и пытать в другое место, а тут вам нечего делать. Нет, здесь мне самое место. Представляете? Я убил ее. Да. Как я вам и поверю. Я еще вчера понял, зачем вы приходили. Вы, милый друг, еще очень молоды, я имею право вам советовать. Не женитесь вы ни на еврейках, ни на психопатках, ни на синих чулках. Выбирайте что-нибудь серенькое, заурядное. Без ярких красок. Без лишних звуков. Что вам надо от меня? А жизнь, которую я пережил, как она утомительна.
Ох, как она утомительна. Сколько разочарований, сколько ошибок, сколько нелепого. Всегда ты перед глазами вертишься. Не даешь поговорить наедине. Григорий Васильевич, вы ступайте с Богом. Батюшка ваш, кажись, Богу душу отдал. Живой? Слушаюсь. Закрой меня и тоже ступай. Как здесь, однако, нехорошо. Богатый человек. Жалование большое получаете, а живете так просто. Действительно, все не то. Даниил Романович, друг вы мой дорогой, я уже высказывал вам свое предположение относительно того, что вы психопат. Теперь не угодно и выслушать доказательства. Женщина с самого сотворения мира считается существом вредным и злокачественным. Она порочна и безнравственна. От нее происходит начало всех зол. Если хотите, чтобы вас любили женщины, никогда при них не сердитесь и не солидничайте. В одной старинной книге сказано... Снимайте пальты, ваше высокоблагородие, так что женщина – это молот, которым Скажите, дьявол какой то? размягчает и молотит весь мир. Он к вам совсем не идет. Вот когда дьяволу приходит желание устроить какую-нибудь пакость или каверзу, он всегда норовит Ах, боже мой, действовать. неужели он себя понимает? Весь уезд Помните, от будет Белли-Лен началась Троянская война? Миссалина совратила с пути истины ни одного паиньку. Гоголь говорит, что чиновники берут взятки только потому, что на это толкают их жены. Это совершенно верно. Имущество антрепренеров, казенных подрядчиков и секретарей темных учреждений всегда записаны на имя жены. Распущена женщина да нельзя. Каждая богатая барыня всегда окружена десятками молодых людей, жаждущих попасть к ней в альфонсы. Бедные молодые люди. Отечеству женщина не приносит никакой пользы. Она не ходит на войну, не переписывает бумаг, не строит железных дорог, а запирая от мужа графинчик с водкой, способствует уменьшению акцизных сборов. Короче, она лукава, болтлива, суетно, лживо, лицемерно, корыстолюбиво, бездарно, легкомысленно, зла. Только одно несимпатично в ней, а именно то, что она производит на свет таких милых, грациозных, симпатичных, очень умных душек, как мужчины. Он хороший, несчастный, непонятый человек. Я буду его любить. Я поставлю его на ноги. Я решу эту задачу. Не задача это, а психопатия. Не знает об этом Дарвин, это задал бы вам всем на орехи.